ребятушки, я сегодня хотел еще рассказать по поводу док-станции, а конкретно такой вариант, если робот, допустим, ездил, вот, и там выключился свет, и, соответственно, питания не было на док-станцию, и робот сел во время работы или поиска док-станции. Так вот, собственно, сама док-станция, она точно такая же на роботе 7030-7070, 7260, она абсолютно одинаковая. Здесь такой бортик, прорезиненный пауэрбот. Вот контакты магнитные. Принцип такой, если робот то есть сел, и, естественно, его надо отправить на док-станцию нельзя, его нужно будет сделать соприкасание с этими магнитными контактами. Вот. По самой док-станции пару слов. Здесь прорезиненные такие ножки, то есть делаем упор в стеночку, когда ставим где-то у стены, чтобы робот его не толкал при поиске док-станции. Сюда, допустим, сейчас покажу сам блок питания. Подключаем блок питания. Лишний кабель, естественно, подключаем к док-станции питания, и лишний кабель, когда мы подключаем, лишний кабель, чтобы на полу не болтался, его можно вот таким вот образом здесь вот проложить, и там, допустим, потом на выходе вот в такую вот канавку проложить, чтобы он опять же не болтался. Все так вот красиво. Ну и потом в розеточку. Сейчас я вам покажу, как поставить сам робот, чтобы он заряжался, и, соответственно, как он будет показывать, что он заряжается. Так, я подключил док-станцию, взял робот, и, собственно, сейчас мы его подключим. Контакты. Здесь у робота есть тоже два вот таких вот контакта, то есть просто соприкасаем его с док-станцией. Примерно симметрично ставим этому, и мы уже видим, что на роботе появились циферки. Сейчас он включится. Все, он заряжается. Вот так вот шкала такая набирается, скажем так, зарядки. Здесь мы видим, получается, одна палочка светится ярко, и будет светиться 3, когда полностью зарядится аккумулятор. И на самом экранчике вместо этих полосочек, скажем так, будет светиться просто надпись Full, то есть полная зарядка. Еще пару важных моментов хотел сказать. Кто интересуется, какое приложение нужно устанавливать. В принципе, в коробке любого робота есть инструкция, где указано, что приложение вот такое вот нужно качать, SmartThings. Но и здесь разные меры, скажем так, установки, точнее, какие могут возникнуть проблемы. Например, если ваш роутер работает на частоте 5 Гц, в принципе, практически любая домашняя техника, смарт-техника, должна работать или работает на частоте 2,4 Гц. Поэтому, в принципе, здесь указано, что работает только на частоте роутера 2,4 Гц. Этот роутер, ну и, в принципе, многие другие. Вот. То есть есть запуск, все указано. Также найдете информацию по поводу запуска приложения, как все это работает, как его запустить. Ну и в завершении хотел бы сказать, если ваш робот не подключается к роутеру или не заряжается, или не включается, возможно, нужно его поставить на док-станцию правильно, чтобы у него пошла вот так вот зарядка. В принципе, все. Всем спасибо. Ставим лайк и подписываемся.